На сегодня вот такое вот чудесное утро. Персики мелкие, но зато их много. Так, калыча никак не поспеет. Та, которая спеет, та гнилая. Сочная. Помидоров много, но не зреют. А чего они не зреют? Вот сколько их там. Если бы созрели, хватило бы на все. Даже закрыть. Маленькие. Вот такое. Вот такие я срываю огурцы, вот, не больше. Вчера я тут основательно почистила. Коты, как всегда, на вахте. Маруся, ну только не в цветах. Маруся, не в цветах. Клематис растет. Куст цветет. Туся выздоровела и растет. Это она благодаря ярусу. Ярусом я ее поливала. Она отошла. Ну, а Дуси нет с нами. Она... Ярос ей не помог. Так, туйки растут. Так, вот моя гортензия. Я пообрывала мне цветы. А она дает вот поросль. Надо было сразу оборвать. Что-то я не догадалась. Кот, ты со мной? Так, вот мой кабачок.
Вчера я тут один сорвала, пока еще новые не выросли. Вот это и все мои кабачки. Эти помидорки растут лучше, чем те. Видите, какие рясные. Ну, а я вас веду к своей голубике. Хочу показать первый урожай. Помните, мы с вами ее высаживали в прошлом году. Зять дал мне такой небольшой отросточек. Что-то она у него пропадала. Но все-таки у нас она выросла. И я думаю, что она выросла благодаря пищевым отходам, которые мы сюда вот всю зиму складывали. Видите, какой высокий такой пьедестал. Ей было тепло от отходов. И сейчас мы с вами снимем первый урожай. Вот они, 5 ягодок. Куст этот разросся основательно. Первая пробую я. Вкусно. Сейчас пойду дам попробовать мужу. Эти вороны кричат и кричат целый день. Так, ну вот показываю вам пока, как проходит наш ремонт. Потихоньку. Трудно было выставить все это, но выставила. Со словами и без слов. Выставил, дело идет. Медленно, но идет. Я рада. Сейчас покажу вам, что у меня на завтрак. Черный чай с лимоном. Лимончик я вот так вот выдавливаю, держу в такой штучке. Я купила ее в Турции. Такая удобная вещь. Здесь у меня кашка овсяная и клубничное варенье. Вот это у меня буженина, укропостач. Это почти самое дорогое, что можно купить. Но я иногда покупаю, потому что это очень вкусно и стоит этих денег. Видите, какая она? 320 гривен, это примерно $12 килограмм. Видите, тоненько так порезано. Вкуснятина. Только что была в магазине. Хочу показать вам абрикосы, которые сейчас купила. Стоит 130 гривен килограмм. $5 килограмм. Я не думаю, что они будут сладкие, но надеюсь на это. У нас в этом году абрикосы еще не продавал никто. Взяла в магазине. Сейчас попробуем вместе. Вот себе взяла такую мягкую абрикоску. Абрикоса прям вон в пол кулака. Привозные, наверное, какие-то. Как у нас такие могут расти абрикосы? У нас вообще в этом году не урожай. Так, хорошенько помоем. Вон какие красавцы. Даже есть жалко. Уже хотела видео заканчивать. Но думала, как же я свои абрикосы не попробую. Слушайте, сладкие. Такие настоящие абрикосы. Я в этом году покупала ананасные на базаре.
Были в 2 раза дешевле, но не такие сладкие. Ну, конечно же, это привозные абрикосы. Видите, какие огроменные. Вкусно. Я абрикосы купила, потому что сын приехал. Машину ремонтирует, тестя. Засел там в гараже и не вылазит. Так я хочу его накормить, если получится. Он когда делает, ничего не ест.